Как звучит состояние потока? Впервые я понял, что попал в состояние потока совсем недавно, а потому что я совсем недавно узнал, что оно так называется. Вообще для детей и, скажем так, для открытых миру людей это состояние никак не называется. Ты живешь в этом состоянии с перерывами на сон. Поэтому в детстве я, собственно, до переходного возраста, пожалуй, только в этом состоянии и находился. Кайфовался я на здоровье, все было осмысленно, без объяснения, объяснено без осмысления. А вот когда я стал повыше и менее здоровым, то есть повзрослел, там уже начались перебои с поставками потоков в мою жизнь. Скорее всего, потому что слишком много начал думать. А как говорится, думать не за свое дело браться. Как я ощущаю, что я в потоке? Да, в общем-то, очень легко. Постфактум в основном. Когда состояние отваливается, ты понимаешь, что до этого было это состояние и было классно. А вот теперь состояние ушло и не классно. А так, в процессе тебе нет дела до анализа своего состояния, ты просто летишь себе и плывешь. Все. У меня есть несколько ритуалов по вхождению в поток. Во-первых, вся моя жизнь, можно сказать, настроена на это. Я главный фанат своего внутреннего режима. Правильная еда вовремя, правильный сон в одно и то же время. Немножечко спорта для поддержания тонуса. Вот все, что вы слышите из своих беспроводных наушников о здоровом образе жизни, все это косвенно создает условия для вхождения в состояние потока. Кроме какой-нибудь чепухи про заряженную воду. Я работаю примерно по одному и тому же сценарию каждый день. Засыпаю в одно время, просыпаюсь в одно время. Скажем так, 8 из 10 дней у меня идут по плану, а оставшиеся 2 позволяют мне чувствовать себя живым и свободным. О режиме, наверное, поговорим в другом видео. Но да, это очень сильно приближает вас к состоянию потока, так как снимает с мозга лишнюю нагрузку. Что меня выбивает из потока? Все, что идет не по плану. И я не говорю, что все, что идет не по плану, это плохо априори. Оно позволяет оставаться адекватным и не превратиться в робота. Но лично меня это вышибает из потока, направленного на решение творческих задач. Можно ли управлять состоянием потока? Не знаю, не пробовал. Если у кого получится, пожалуйста, отпишитесь. Это очень ценная информация. Вдруг мы тут все научимся управлять потоком. Мне кажется, хрен ты там чем будешь управлять. Это состояние с тобой случается, когда ты молодец. А когда ты ведешь себя как козлина, поток от тебя ускользает, обтекает тебя и все. Стой в своей сухой и пыльной яме. Вот я могу управлять собой, чтобы поток со мной случился, а потоком управлять не могу. Не Моисей. Есть ли какая-нибудь разница между вдохновением и состоянием потока? Ну, я бы сказал, что это, конечно, очень близкие, но все-таки не одинаковые состояния. Поток — это то, что буквально происходит с тобой в процессе работы, а вдохновение — это типа импульс, который может тебя к чему-то сподвигнуть. Поймать вдохновение, даже чисто если рассуждать по тому, как звучит слово, я не этимолог и не истина в последней инстанции, просто досужие рассуждения. Вдохновение, вдох — это как бы разовая акция, а вот поток — это процесс дыхания, то есть длительная череда вдохов и выдохов. Для тех, кто никогда этого не испытывал, во-первых, очень рекомендую, но это не цель, это, скажем так, приятный бонус на правильном пути. Все так или иначе родом из детства. И в детстве увлеченно играли в песочницы, придумывая какие-то истории. Или, например, когда идешь и так ловишь ритм, что думаешь, могу идти не останавливаясь еще часов 10, как Форест Гамп. Поэтому давайте все досматривайте видео и бегом осваивать состояние потока. Мне кажется, так звучит состояние потока.
Всех люблю, не скучайте, скоро увидимся.